Рукавичка. Как-то раз потерял дед в лесу рукавичку. Обронил ее, да и пошел себе дальше. А рукавичка осталась в снегу лежать. Пробегала мимо мышка. Увидела рукавичку и очень обрадовалась. Какая теплая рукавичка, буду в ней жить. Решила мышка и залезла внутрь. Скакала мимо лягушка. Увидела рукавичку, остановилась и спрашивает. Кто в рукавичке живет? Мышка-нарушка, а ты кто? А я лягушка-квакушка. Пусти меня к себе в рукавичку. Заходи, вдвоем и теплее, и веселее. И стало их в рукавичке двое. Пробегал мимо зайчик. Увидел рукавичку и спрашивает. Кто в рукавичке живет? Мышка-нарушка, лягушка-квакушка. А ты кто? А я зайчик-побегайчик. Пустите меня. Заходи, втроем нам будет еще теплее и веселее. И стало их трое. Бежала мимо лисичка. Увидела рукавичку и к ней. Кто в рукавичке живет? Мышка-нарушка, лягушка-квакушка, зайчик-побегайчик. А ты кто? А я лисичка-сестричка. Пустите и меня. Заходи. И вот их стало уже четверо. Шел мимо рукавички волчок. Остановился. Спрашивает. Кто в рукавичке живет? Мышка-нарушка, лягушка-квакушка, зайчик-побегайчик. Лисичка-сестричка. А ты кто? А я волчок, серый бочок. Пустите и меня. Заходи. И стало их уже пятеро в рукавичке. Пробегал мимо кабан. Увидел рукавичку, остановился. Кто в рукавичке живет? Мышка-нарушка, лягушка-квакушка, зайчик-побегайчик. Лисичка-сестричка. Волчок, серый бочок. А ты кто? А я кабан-клыкан. Пустите и меня. Делать нечего, пришлось потесниться. Ну, заходи, кабан, только смотри, не потопчи никого. И стало их в рукавичке уже шестеро. Сидят в рукавичке мышка-нарушка, лягушка-квакушка, зайчик-побегайчик, лисичка-сестричка, волчок, серый бочок и кабан-клыкан. Греются звери, как вдруг слышат, сучья в лесу трещат, большой кто-то рядом бродит, снег лапами топчет. Сам медведь, Потап-Косолапыч, пожаловал. Кто в рукавичке живет? Мышка-нарушка, лягушка-квакушка, зайчик-побегайчик. Лисичка-сестричка. Волчок, серый бочок. Кабан-клыкан. А ты кто? А я медведь, Потап-Косолапыч. Пустите и меня. Да куда ж мы впустим тебя, Косолапыч? Ты такой большой, а в рукавичке и так уже тесно, не повернуться. Да я как-нибудь с краешку. Ну, если только с краешку. Влез кое-как и медведь. Стало их семеро. И тесно им было так, что рукавичка того и гляди могла разорваться. А тем временем хватился дед рукавички. Делать нечего, нужно возвращаться. Взял он собаку, да и пошел в лес пропажу искать. Недолго он по лесу ходил. Быстро собака деда прямо к рукавичке привела. Привела и стала лаять. Услышали звери собачий лай, испугались, из рукавички выскочили и кто куда в рассыпную кинулись. А дед поднял рукавичку и пошел домой.